Вот есть решение сессии, и вы пункт первый. Я по нему читаю. Не-не, пункт я... первый. Выкану или не А то, что вопросы делали, мы не вопросы... Да. Не надо это. Это ваши внутренние, эти самые. Это не внутренние. Олег Федорович, Зачивый. ну мы вас просим Зачивый. сделать так, как мы говорим. По пунктам. Пункт первый. Выкану да, на 40. Олег Федорович. Олег Федорович, можно я закончу с вами? Пункт первый, mm -hmm. вот там реформувати. Yeah. зроблено, yeah. Звели два участка, yeah. два yeah. жека в один. Понятно. Yeah. Все, а все по остальным не... пока есть на изучении лежу. Все, вопрос? Yeah. Понятно. Второй вопрос. И поехали по всем yeah. пунктам. Вот это будет понятно. понятно. А потом у вас вам будут вопросы, mm -hmm. я надеюсь, и люди, вы будете на них отвечать. И все mm -hmm. будет по, по списку, как говорят. Давайте пойдем. Потому yeah. что мы сейчас right. в дебаты втянемся, она ничего не будет. Оптимизацию килькостей просильных мы делаем исключительно в том состоянии, в котором функционально работают сами жеки. То есть у нас есть расчетная численность, по ней мы и работаем. Там, где соединены ЖЭКи, естественно, три человека – начальник, бухгалтер и паспортист, скажем так, сокращены. Так. Запровадите на предприятии электронную систему по бодинковому облику платы. Споживчил за житлово-коммунальные послуги. Нами уже обработано э, три э, предложения. Это софт-проект э, Кривой Рог, э, у них своя программа. Дальше по базе 1С предприятий 8Х от разных производителей. Нами проработано по э, один кривой рог. Infos, и Альянс Солюшен, город Киев. То есть три э, программных э, комплекса э, специалистами нашими, которые э, вычислительной техникой занимаются, проработаны. И, э, в принципе, уже мы определились, э, с кем стоит работать. Мы э, надеемся, что будем работать э, на базе 1С, предприятия 8Х. Так как это обслуживание дешевле, это 3 900 в год вместо 60 тысяч, которые предлагает софт-проект. Дальше по деньгам. Это также в одном случае 120, в другом 170 тысяч. То есть этот вопрос с нами прорабатывается. Кроме того, у нас были замечания по этой программе. Завтра, по идее, должны приехать представители, которые или же отлаживает, или мы будем, ну во всяком случае мы им еще не дали никакого э, ответа, пока э, не будут учтены все замечания наших э, программистов. Так, дальше. То есть, не зроблено? Не, Нет. Не, для того чтобы его, для того не чтобы его сделать. Вот Но я вам скажу. Быть Нет. Вариантов может. цель на зроблено. Не зроблено. Бо й кошти не виділялись за це. Це за державні кошти, за бюджетні кошти будуть робитися. Провадити спільно з будинковими комітетами процедуру проведення розрахунків зарислово-комунальні послуги на підставі актів виконаних робот, підписаних головою будинкового комітету, або при відсутності будинкового комітету, у повноваженому від будинку, власником, власником або головним квартирним квартирами, які надавалися послуги або, або виконувалися ремонтні роботи. Уполноважным представником управления ЖКХ Житомирской мирской рады по послам, работам вызначенным окремому переликом, представником надавача послуг, выконавца послуг. То есть нами еще, не знаю, по-моему, в марте или в апреле направлено наше предложение по данному акту в управлении ЖКХ. Ну, скажи, я наше а видение. Да, да. наше видение. Мы правильно. Да. То есть у управления коммунального хозяйства И есть другое видение акта выполнения работ, в котором четко, в принципе, говорится о том, что хотят видеть люди. То есть акт первое. Материалы, их стоимость, их количество использованного работы. Второе. Заработная плата. Третье. Общепроизводственные расходы. Четвертое. Административные расходы. Вот. И итого. Ну сейчас. Вот. И это люди хотят. В <как> форме актов, которые вы предложили. Э, ну вы лично знаете мою позицию. Ну вашу позицию я знаю. Сейчас я дал своим Поэтому... специалистам э, возможность просчитать, сколько нужно будет учетчиков для того, чтобы вести. Да, да, да. Вам смешно? Да мы тоже в этом не выпили. Вы не выпили, да, правильно? Ну да, нет, обычно. Мы, не мы предложили свой вариант. Если его еще не выпили, Олег Федорович, это не выглядел. здесь в решении написано запровадить да. электронную систему. Пункт 2.3. Впровадить. Электронную Хорошо, Олег Федорович. Постановление, а же, постановление 560 здесь мешает тоже вам? Деньги мне мешают. Олег Федорович, И ультур, еще. Еще раз, учет. Олег Федорович, Ну, у нас є постановлення, яке ви сказали, по якому ви працюєте. Я цитую для всіх людей, щоб було зрозуміло. Дословно. Постанова втратила чинність на підставі постанови Кабінету міністрів 529 яка теж втратила чинність, тільки в частині типового договору залишилася. Так а ця постанова втратила чинність. 20.05.2009, а що ми говоримо? Тобто ви працюєте по постанові, яка є нечинною, ви вчиняєте протиправні дії. Да. Да. Та да. при чому тут мені досуг? Все, немає питання. Ми працюємо по тій постанові, по якій приймали тарифи. Так, у актовому доларі. Звідь, будь ласка, що ви вважаєте, Ну, актам, цей пункт виконаний, Скільки актів було складено, скільки уповноважених відомів підписалися в цих актах, скільки думкових підписалися. Де це працює? Ви ж здаєте, що ви його. робота не зараз. Утверджений із полкомом даний акт. Пункт 24, який не виконаний, одразу предупреждаю. По згодженню з будинковими комітетами при їх наявності. Запровадити механизм перерозподілу перераспредела в межах по будинковой картки облику для выполнения найбільш важливых ремонтных работ в житловому фонду. Вот тут как раз Владимир Васильевич, отличие 869 и 560 постановы, по которой по которой 560 560 постанова запрещает перерасподел. Это вам вы так хотите? Тим не менше, по ній до сих пор роботаємо і одміняємо. Далі, 2-5. Там написано, що ви повинні согласувати з домовими комітетами, як перекинути з однієї послуги на іншу послугу. 560 а що ж ви, коли приймали, приймали сесію рішення, не сказали про це? Що правда? В сесії написано, що не за перший рік. Я не понял. Адольф типа, да. Иванович, я хочу повторить то, что написал Илья Петрович. Завершить работу, чтобы раздать ветоща гибкости на периодичности задания коммунальных журнальных постов по каждому будинку, взводивши их с будинковыми комитетами при их наявности. У да. нас сколько думаний? 265. У с властниками квартир проводится та самая работа, а при наявности думаний комитетов... Це трошки не так. У нас є саме в 2014 році прийнятий із полкомом перелік послуг, по якому проводився обща. Ми те, що від нас залежить, виконали. Те, що від нас, так. Да. Ми, ми звернулися до уповноважених домів. Ви читаєте так, як воно тут написано. 869-я постанова, почему? Вы говорите, вы не выполнены проработки кошки, потому что что я постанова дает действительно подход совершенно другой. Там, если пришли и вы можете, значит, какой-то пункт крыши сделать, чего-то не доделать, это допускается законом. Никакая бы ни была проверка на нашем предприятии, это действительно можно объяснить, потому что совершенно другой подход. А вы все равно, вот у вас 560 а давайте считать по каждому дому. Да не будет эти по каждому дому, пока не будет новый подход, пока не будет новых тарифов. У да? меня все. Так вы говорите о том, что надо поднять тарифы. Правильно? Так. После этого двигаемся дальше. Так. Я правильно понимаю, если мы поднимаем тарифы, то у нас ситуация по обслуживанию жилого фонда не улучшается такая же. Просто кардинально меняет. Я правильно? Она кардинально меняется. Почему? Она кардинально меняется. Каждый дом будет знать за что, потому что сейчас ходят, ходаки, сколько у нас таких это. Приходит к Олегу Федоровичу, вот у нас Д.Д. Когда вы вызывает меня, Олег Федорович, он говорит, ну покажите, покажите по этому дому, что сделано, что не то, что сделано, а сколько заплатили, сколько получили, сколько начислили, сколько получили. А потом смотрит, о, а кто ж цены платы. Yeah. Так вот как раз это и, и будет система. Подождите, выслушайте, вы мне задали вопрос. Если у нас сейчас система четко не ручная, а электронная нараховано, сплачено с учетом, го, с учетом субсидий и так далее, то теперь еще будет, куда эти деньги, которые сплачены, потрачены конкретно по этому дому. Конкретно. Вот это новый подход, а вы говорите, еще не меняется. Это не электронная система учета, а людей интересует, а что они получат фактически за оплаченные услуги. То, Я задаю То есть то, что ну, они сейчас чай. получают с, с повышением тарифа, они также получат столько же. Я правильно понял? Нет, вы не поняли. Вы вы перед этим сказали, что тарифы в штат вырезали что подняли тарифы до такого уровня, чтобы обеспечить минимальное обслуживание дома и хотя бы какое-то санитарное. А сегодня у нас, когда были старые тарифы, было не минимальное. То есть я правильно понял, что у нас будет еще хуже? и не может купить ни оборотных средств, чтобы купить хоть что-то. У нас крыши текут, а кто-то задумался, где же деньги брать на эти ты крыши. Ты правильно понял, что жители не получат больше ничего, но будут платить больше. Получат, они будут платить, что они будут кровли будет больше, и трубы будут больше. Сейчас у нас трубы было в 0,87%. Сколько сейчас? 0,08%. Вы хотите, вы хотите жить? Вы же не покупаете хлеб, попреков, не покупаете. А все остальное. Люди, получая воду по счетчику, как правило, газ по счетчику, ваши услуги, они, как правило, не учли, не, ну, не и, yeah. Нельзя почувствовать. Правильно. Нельзя потому, потому что если водоканал дает воду, из-за того, что она течет в кране, а вы не с горшками ходите, это значит, наша заслуга. Ее не видно. И то, что свет, это тоже наше, потому что то, что мы внутри делаем, это делаем мы. Понимаете? Если вода все-таки к вам течет, значит, мы ее Делает. Просто вы не видите, что в вашей квартире каждый день должен слезать что-то Какие услуги оказывались КП по нашему дому? Я Ну, кроме уборки придомовой территории, в принципе, я не вспомню. Крыша ремонтируется за свой счет. Потом вы область за свой счет. Так а мне зачем снимать? Я хочу заплатить и получить. Вы, участник торговли, а собственник, не понятно, собственник сам работать, решает сколько платит. правильно? Ну, Вашими услугами это? участники не пользуются, в коттеджах не пользуются, у них все нормально, они выживают. А у нас нет участников на балансе понятно. понятно. У нас, алло, представители пожарных, у меня к вам вопрос. У нас сколько, 470 домов, да? 470, 470, 470. 470 домів. Так от, відповідно до того, до тих перелік послуг та й структури над, цим, послуг, ви повинні в кожному домі, кожен рік, 4% поміняти труб. Ну, не буде інфляція з'їла, 1% поміняти труб. В кожному домі. Посадіть треба кожному домі, ви повинні, в кожному домі, ви повинні 2 відсотка, 2 відремонтувати фасаду. Так написано, от вам написано, 2 нехай з'їло 1 відсоток, 1 відсоток в кожному домі. В кожному домі ви повинні поміняти 10% покрівлі. нехай з'їло 5% покрівлі. В кожному домі один раз в 5 років ви повинні зробити ремонт під'їзда. Нехай не 9 поверхів, зробіть 6 поверхів інфляція з'їла. Покажіть мені хоч один дім, де все щось подібне зробилося. Із 470 домів ви ні в одному домі нічого не зробили. І не потрібно розказувати про інфляцію. Така ситуація була і в 2009 році, коли були свіжі тарифи. Ви теж нічого не робили. І починаєте розказувати, що хтось там винен. пенсии на прежнем уровне. На предприятии есть такой документ. Гаузова урода, отрис, отраслевая урода. Да? Как бы ничего не поднималось. Да? Минимальная заработная плата не поднималась. А, а мы хотим тариф повысить, да? А, а мы хотим и, тариф все повысить. Если вы грамотный человек, то -то -то теперь не не нет, на основании каких документов а я, чтобы слышали все. Наверное, никак это не услышат народ. Вот не как мы услышали. А теперь получается, как мы рассчитываем тариф, правильно? Делаем штатная расстановка, вот штатное расписание. Мы записываем туда я всех расписываю. рабочих, да, по профессиям, устанавливаем, какой разряд, какой оклад. Потом у нас туда входит основная работа, да, ой, заработная плата. Это говорит о чем? Значит, кудрявцы во всех начальников, да, всех рабочих, да. И получается, что что мы видим у начальников, значит, вот такие оплаты, но они сидят заложены будут в тарифе, а рабочим вот сюда присылают рабочих, чтобы они их поддерживали. Так мы же они за народ. Рабочие, рабы, да, а в Украине, в общем. Люди уже до такой степени затянули пояса, дальше некуда. КПМ ЖРЭО получает заработную плату с начислением 5 тысяч гривен. Но для того, чтобы этого работника зарплатой 5 тысяч гривен, это не самая большая зарплата по КПМ содержать, необходимо взять проплаты с какого количества домов, чтобы содержать этого одного работника. Один дом примерно пятиэтажный 1600 квадратов. Предположим, 2 гривны тариф. 3200 в месяц. То есть платежей коммунальных с одного пятиэтажного дома за месяц не хватит, чтобы выплатить зарплату одному работнику с начислениями 5000 гривен. Вот в чем проблема-то, товарищи. Мы начали за организацию. Вышел директор. Он рассказывает, что выполнено, что не выполнено. То есть реорганизация, Олег я, Федорович, да. к чему здесь зараз тарифы? Не знаю. Ну так вы керуйте, они вопросом. Они, я они... вас прошу, они, Анатолий Николаевич. Пожалуйста, потому что мы ушли от темы. Сейчас да. стоит вопрос, что выполнено. На, на сессии, я думаю, депутаты заслушают Олег Федоровича, дадут оценку, что да. сделано, как сделано. Он Проведет свои как говорят, аргументы, что, почему и как. А на данный момент вот, инициативная группа собралась, давайте говорить о реорганизации. Вот они соединили два ЖЭКа, на Нет. сегодняшний момент, я так вижу, больше ничего не сделано. Какие там, это самое, а тарифы, они же выплывут после того, когда будет у нас не 100 работников, инженера технических в а там, может быть, останется, ну, 60, а может быть, 120, я не знаю. Это же, как говорят, по нормативе. Вот тогда и будут тарифы, Олег Федорович. А на сегодняшний момент... Олег Федорович, вы пожалуйста, Олег Федорович, вам, люди, они... вам сессия, вас обязала, я есть я решение делал. сессии, я оно делал. не уполномочил, как вот Николаевич говорит, кого-то опрашивать и прочее, прочее. Да. еще да. раз говорю, вас обязала, депутаты, которые представляют народ, они да. посоветовались с людьми, да. они да. депутаты, представители да. народа, Олег да. Федорович, вы, не, мешал, вы не дискутируйте, то. я обращаюсь к ведущим. Олег, когда вы, не вы с вами. выступали, он молчал. Помолчите, пожалуйста, пусть человек скажет. Олег, Федорович, я же с вами не дискутирую, ничего против ну, вас не имею. Ну, так... Я говорю ведущего, председательству о том, что у нас тема какая? Реорганизация, или она должна быть, или не должна. Вот вы свои аргументы приводите. Люди говорят свои аргументы. В итоге, как первый заместитель куривший, к сожалению, первого мэра нету, почему и как, но это такой вопрос, наверное, болеет. <свят> вот, э, э, надо будет э, все-таки под вашим крыльмистом собирать какую-то группу, где-то что-то, но уже приходить к какому-то консенсусу. Потому что депутаты в мае или в июне месяца будут слушать и дадут оценку, как вам, так или Федоровичу, то ли вам скажут спасибо, то ли скажут, ребята, чемодан вам До свидания. Стал... Понимаете, ну поверьте мне, вот эти игры играть, там постанова, не постанова. Я понимаю, и люди должны понять, что сейчас уже буханка хлеба 7 гривен стоит. Мы же это тоже согласны с вами. Согласны. Но то, что надо какие-то тарифы или как-то поменять или поднимать, что-то улучшать, это естественно. Но оно должно на чем-то базироваться. А на чем базироваться? То есть должна создана в костях услуг ПЖРО, сколько их там будет, 5, 2, 3 этих самых, потому, этих самых ЖК, потому что мы четко не услышали от первых лиц города, сколько они видят. Там, это сам, потому что сказал он, а сколько Анатолий Николаевич, сколько Камоликова видит, где ее видит, сколько мэр видит. Или он соглашается говорит: ребята, проработано, уважаемые жители города Желтого, Проработано. Вот со все всех сторон. Вот это оптимальный вариант. Это э, лицо первое заявляет, и мы соглашаемся. Потому что, ну, все-таки он народом избранный, вроде бы вы должны прислушаться. Вот это будет по деловому за. Сейчас мы опять перейдем, э, дурак-сам дурак. Ну, ну к чему это? Давайте работать конструктивно, по-правильному. Я думаю, это всем на пользу. И по потому что у них там тоже своих проблем хватает. С чего стоило, на какие-то деньги выберет. И у людей есть вопросы. Поэтому самое главное, что я пришел в магазин, даже за 7 гривен я купил буханку хлеба. Но я вижу, она мне устраивает, я ее купил. А если здесь мы не видим виртуально, как люди говорят, ну, значит, давайте как-то к чему-то приходить. Спасибо. мы не в сторону. Тому що ви говорите, що тут є два напрямки, що є опозиція, хтось що щось не хоче робити. Я хочу сказати, що оті, оті пункти, які були поставлені, задачі які поставлені були сесії, вони не потребували. Ні зміни законодавства, ні коштів, ні багато часу. Один пункт ввести електронний облік, так, да, там потрібні були кошти. Але скільки говорилося самого початку, що 200 тисяч це не кошти, ми їх знайдемо і вже розпочинається. І мер нам на зустрічі на прошлій неділі заявив, що, шановні, вже все йде до кінця, все, все готово. Тобто, для того, щоб заключити договори, поспілкуватися з людьми, організувати домкоми, ввести якийсь облік. Це можна було зробити, можна було зробити, але Пежеро свідомо затягує процес, тому що їм подобається працювати так, як вони сьогодні, сьогодні працюють. Якщо це робитися, прийдеться щось робити. А вони це роблять свідомо. Щодо, щодо тарифів, які говорите, що тарифи вам не дозволяють. Датку зробити крок вперед. Я вам вже говорив, що в дев'ятому році, коли були свіжі тарифи, так само нічого не робилося. В Олександрії, які тарифи значно менше, робиться, і не збираються вони їх підвищувати. І вони виконують всі послуги, які у них є саме в договорі Тому ми. Ми розуміємо, що вам не хочеться. Ми прекрасно розуміємо. Ми розуміємо, що сьогодні Олег Федорович не сказав ні слова, що вони щось планують робити, вибачте, ну не вийшло. Ну, от робили, не вийшло, всі зайняті. На сьогоднішній день приходять люди, які організували уповноваження, вони не знають, що робити. А як же бути? Акти виконаних робіт вступили в силу, тому що 4 березня, коли проголосували, в силу вступив закон, що працює по актам виконаних робіт. На сьогоднішній день, якщо візьмете перелік то на е, цей місяць прибирання території взагалі не було, були дожді, не було необхідності. А люди чомусь повинні платити по 36 копійок з квадратного метра. А де ж акти виконаних робіт? Це, це, то, це що теж потрібно не багато? Не це, не потрібно, не це, потрібно, це потрібно багато. Ви прибирали територію і 20% ваших флотів це те, щоб мати місто. Роблює плати місто. Ні, Добре, а, ти не кажеш, не треба. Я, я по суті, що я акти виконаних робіт, які ні один акт Жеки ганяють. Начальники Жеки прийдуть. Одне, що мені хотілося сказати спасибі, це начальнику першого Жека. Ми все, все інтересувалися, скільки в нас потікає покрівель. От вперше в першому житті хотілося обняти начальника Жека, який сказав, що 75% всі протікають. Тот, хто почув цю новину, коли сказали, казали, що катастрофа. Мэр соберет всех, скажет, ребята, наш же топик, что-то нужно делать, потому что все эти годы депутаты признавали работу ПЖР задовільною. Перші заступники нічого не робили, тому що це їхній кінцевий результат. Управління ЖКГ, яке існує, взагалі не зрозуміло, для чого існує. Ну воно ну, що, що для робитися. Ну, ну куди вже далі йти? 75% в нас нас протікають покрівлі. Виясняється зараз ми через два місяці, коли ми вже повинні бачити результати роботи. Виясняється нічого не зроблено. Абсолютно, Абсолютно. нічого Абсолютно. не зроблено. Тому... Громадська рада, громадська рада, ми зараз збираємося, думаємо, що будемо робити. Ми терпіти більше, Анатолій Миколаївич, терпіти ми не збираємося, що ви там через два місяці збираєтесь, через три місяці зберетеся. Ми будемо самі приходити і вимагати. Отут, якщо потрібно, будемо дежурити, сутками будемо діжурити. Треба буде в люстріціоний бак, -бак будемо тягнути туди, але робити, нас дурити більше не вийде. Тому що це є чистий Анатолій Миколаївич, Мы опять говорил Нестеренко, уходим постоянно куда-то. Мы слушаем Кудрявцева, какие были реформы. Я хочу заметить, не только Кудрявцев, вот тут стоит сейчас и все на него кричат. Вы куратор, почему вы не заставили его что-то сделать? не только один вот это виноват. И мы сейчас опять... Через два месяца вы говорите, было два скелета, два Жека делать. Почему вы кудрявцы не заставили сделать? Спасибо. Да, я координирую эту работу. Но у нас, э -э -э -э, ну, скажу проще, да? Вот. У нас есть главный куратор, который направляет движение, ну, в главный, да? В главный нормальный. Називати їх Тобто, хто є. Що... Mm. То ми подали ці пропозиції вони були розчитані ще в кінці, я думаю, що десь в середині января. Ми розмовляли з міським головою, розмовляли з, з першим заступником. В принципі, ми не побачили бажання ні там, ні там, що буде робити. Міський голова взагалі сказав, в мене немає команди, я не можу нічого робити. Оце така була від міського голови, який покатався на мотокросі, підсвяткував де саме, а сьогодні він зник, тому що питання це його не інтересує. Ми просили в зверненні в резолюції вас дати оцінку, дати оцінку тій діяльності, яку ми побачили за два місяці. Тобто хочеться комусь такой, ще... ну щось робили. Дайте багато повернути оцінку і дати сказати, от давайте будемо співпрацювати. Та хто ж повинен організувати, співпрацювати? Ми робимо все, що ми можемо зробити. Ага. Ви нічого не зробили і давайте будемо співпрацювати. Або не каже, давайте ми, ж, ми чекаємо, і в іншому випадку ми піднімаємо все місто, тому що... То, что происходит, оно, зашло за, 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 за все Анатолий я да. да, вам да, вопрос, вот, да. э, скажите, пожалуйста, какая а, цель э, того, что вы поднимете все место, какое? Вот, э, ну, устра... устроить, ну, что вы хотите добиться? Модель кадровый, да. я хочу, Анатолий завтра <свят> вы к ну, это, соберете, поднимитесь к этому месту. Ну, завтра это да. послезавтра. На следующий день у вас перестанут течь крыши. Конечно. Вы, вы послезавтра станете, откройте сюда. свою СДП, которую вы никак не можете открыть. Так, да, так это же в в решения вашей проблемы. Вы а, а скажите люди, все, я перехрестимся, мы сами судьбы строим свою жизнь. Ну, руководство. Вы не можете сменить руководство. Вы видите, он вот, ничего не делает. Четыре месяца, значит, и вы ничего не сделали, не приняли. Поменяйте значит, Я еще раз, значит, замена руководителя, не предприятия. согласно положению закона, это по и право мы... Поэтому первое, это, во-первых, он определенные условия, по которым можно заключать Есть определенные условия, по которым вы, вы отяжете, Это, это ваше личное а да. да. Опять же, такое вот, решение, это может принять только он, он заключает контракт с электронами предприятия.